Всем привет, дорогие друзья, всем здравствуйте, с вами, как всегда, Леха, канал Hardplay. И у нас сегодня Утопия. Утопия шоу. Нам всегда врали скандалы, интриги, расследования, показать все, что скрыто, правда и мифы о пиратах. Господи, одна из очень интересных тем, наряду с НЛО и со всякими вот этой вот мистикой, со всем остальным. Утопия шоу, родной мой, здравствуй. Очень рад тебя видеть и в комментариях, и на стримах. Всей команде огромный привет. Жду ролики. И очень хочется посмотреть, что еще будете снимать, потому что, по-моему, в социальных сетях, да, вы там где-то спрашивали, а вот, может быть, короткие ролики, там другие рубрики. Ребята, хреначьте все подряд. Мы ждем, все мы любим, мы смотрим. Ссылочку оставлю, как всегда, в описании на этот ролик. Лайк поставил. Оп, колокольчик прожал. Кстати, очень многие, 70% без подписки смотрят. Я просто напоминаю. Понимаешь, что вот у многих вот так вот колокольчик стоит. А вообще у четких пацанов вот так. Понимаешь, и сразу канал начинает там туда. В космос, да. Так что все, всем приятного просмотра. Давайте послушаем про пиратов. Я думаю, очень-очень много интересного и нового узнаем. Дочь можно замуж выдать, да, вот вы говорите, уважаемые Утопия шоу. Да, а можно взять и что сделать правильно? Не выдать, а забрать. Забрать что правильно? Фрибет. Да, потому что фрибет это такая вещь, которая тоже, она как... Ты как пират, понимаешь, зашел в комментарии, в первый закрепленный, и забрал. Да, зарегаться там тоже надо, можно 2 секунды там с телефона, прям 2 кнопки нажать и все. Да, потому что, ну, оранжевый наш партнер, он, как говорится, да. Мы как пираты тоже плаваем, правда, не одноглазые пока что. Поехали. Наконец-то тот ролик выложил, можно и отдохнуть, а то с ума сойду. Не пропадайте надолго, подписчики не одобрят. Не, подписчики не одобрят. Закрой рот, голосовой помощник, который думает, что он искусственный интеллект. Лучше включи фильм какой-нибудь новый, а то я вообще все пропустил. Есть несколько вариантов. Экзорцист 8. Атака куриных. Экзорцист. Я здесь давеча фильм «Экзорцизм» смотрел. Знаете, я теперь про все подобные фильмы буду писать у себя на странице в ВК и на Бусти. Коротенькие такие рецензии. Да, на Бусти, кстати, можно еще фильмы и аниме посмотреть. Очень огромная база там есть. И вы знаете, я прям всем настоятельно рекомендую. Рекомендую, потому что это сбережет вам большое количество времени. Вы эти фильмы сразу обходите стороной, потому что я вот недавно «Экзорцизм» 2024 года посмотрел. Это потрясающе. Это потрясающе. Я когда увидел, как в фильмах про вот это все, вот эту паранормальщину засосались 2 бабы, и Батек сказал, что он, в принципе, может шлифануть своей дочке, я как бы... Я понял, что все-таки, наверное, надо старые фильмы смотреть. Просто, да, потому что психика, она может просто тронуться и назад не вернуться. Причем это дословно, я говорю. Да, все, поехали. Зомби. Акулье торнадо. Я тебе в магазин сдам. Акулья Ладно, торнадо. я спать. Вруби по классике «Пираты Карибского моря» или «Квантовый скачок». Выбирай сам. Понял. Активирована Квантовый функция перемещения во времени. Что? Место назначения — логово пиратов в Карибском море. Стоят 2 стула. Вот он мой хороший. Девочка красивая какая. Опять? А ну-ка верни меня домой, кусок кода. Заряда батареи хватило только для одного прыжка во времени. Выбирайся сам. Кожаный мешок с какашками. Извините, у вас не будет пауэрбанка? Я капитан по имени Кид. Слезь. Слезь с него. Я сполна изведал, А, это реально у всех лак в этом месте на ютубе? когда бороздил моря. Что знакомое? Не, ну ютуб болеет, ничего страшного. Попугай классный. Извините. Да.
Ну, могло быть хуже. Так, думай, что я знаю о пиратах? Сундуки с золотом, черный флаг с черепушкой, а еще бочонки с ромом и одноглазый капитан. Это мало что мне даст. Ладно, постараюсь сойти за своего, помолчу и послушаю. Да! Портовая крыса! Пойдем испанцев грабить! Испанцы! Типичные друзья. О, вы все еще здесь? Я кое-что выяснил. Сундуки с золотом, веселый Роджер и одноглазый пират — это скорее стереотипы. Не что иное, как смесь исторической действительности и литературных выдумок про одну из самых древних профессий в мире. Пиратством занимались тысячи лет назад от берегов Китая до Северной Америки, то есть почти везде и почти всегда. Но пираты, которых мы видим в фильмах, списывают с пиратов, которые жили в так называемый «золотой век пиратства», хотя это по факту не век. И Это списывали, даже не мягко век. говоря, не очень. Поэтому сосредоточимся именно 80 на лет этом всего. времени, ведь оно является основным поставщиком мифов. Тоже пират? Или может петарда? Нет, на самом деле французское слово «корсар» Корсар, да, корсар. Мы раз в подъезд закинули. Вот это петарда, слышишь? Вот такой бимбо. Она еще такой черкаш такой, понял, об коробок, говорит, чиркой. Шк, шк. Что-то не чиркается, надо поджечь, да, спичкой. Как это, как знаешь, в фильмах показывают. Я говорю, фитиль бы лучше сделали, как в подъезд, как кинули. Как дало со второго этажа на этой... Маленькие, помнишь эти окошечки в девятиэтажках? Бах, окна. обозначало человека, который нападает на Но вражеские прилетело нам тогда нормально, конечно, да. суда и грабят их. Но называть пирата корсаром была бы ошибка. Нет, я не пьяный. Корсары делали это официально. Это частные лица, которым правительство выдавало разрешение на грабеж судов вражеского флота. Так же, как приватиры или каперы. Нет, это не связано со Чего? ставками и скамом. Каперы и приватиры — это те же корсары, только уже в Англии. И так называемые типы пираты были у английской королевы Елизаветы, Ивана Грозного и даже турецкого султана. И это были крайне жестокие люди. Мне еще свезло, что меня так Почему я сейчас только об этом узнаю? приняли. Мы каперы, а не пираты, мистер Гиббс. И ведем себя, как подобает слугам короля. Буконьеры тоже каперы, которые изначально были охотниками, но потом начали грабить суда и по факту являлись пиратами, так как часто грабили по беспределу, при этом называя себя каперами. А еще есть флибустьеры. Это и пираты, и каперы, которые в основном грабили испанские суда. На самом деле там лор глубже, просто речь о другом, а эту информацию вы забудете уже. Главное понять, что не все так просто было там. И запомните, что пират — это преступник, а все остальные тоже. Просто у них работа такая. Не перепутайте. Это ты меня сейчас пиратом назвал, черт? Может, тебя заставить прогуляться по доске и отправить на корм к акулам? Позер! Я уже выяснил, что никаких прогулок по дощечке не бывает. Подожди, вы хотите сказать, были типа а-ля официальные пираты? Просто типа, так надо книжки открыть, надо почитать даже про это. Да как так-то? Красиво, эффектно, но правда ли? В 1724 году выходит работа под названием «Всеобщая история пиратства». Звучит круто. Ее написал капитан Чарльз Джонсон. И там была описана такая казнь, только вместо доски была лестница. И только через 60 лет, Лестница. в 1788 году, лексикограф, это тот, кто изучает лексиконы, Фрэнсис Гроувс, выпускает классический словарь вульгарного языка. Не спрашивайте. И вот там уже описано хождение по доске впервые. После этого появлялись другие свидетельства в разных точках В чем прикол по лестнице, типа на казнь отправлять человека? Он же долго будет спускаться. Земли. И тут все не так просто. Во-первых, кто такой капитан Чарльз Джонсон? Может, он пират и писал о своих похождениях? А может, сам все это видел? Ну, как будто нет. Такого человека, может, и не существовало в реальной жизни. По крайней мере, нет никаких подтверждений этому. Вероятно, это был псевдоним. И исследователи предположили, что это мог быть Даниэль Дефо.
Знаете, кто это? Тот, кто написал «Робинзон Крузо». Роман. Ой, как удобно. Вымысел. Если это и правда он, то разве может это считаться доказательством такой практики? Вряд ли. И хоть люди до сих пор не уверены, кто написал «Историю пиратов», версия с Дефо настолько популярная, что многие издания прямо под его именем ее выпускают. Правда, сейчас есть еще один претендент. Журналист Натаниэль Мист. Журналист Натаниэль Мист. Стих какой-то. Нет, он тоже не пират. А кто такой Фрэнсис Гроус? Ну, его книги «Словарь вульгарного языка» и «Коллекция местных пословиц и суеверий» были сделаны для развлечения. Кто вообще знает, основана ли история с доской хоть на чем-то? Короче, странная херня. После первых упоминаний было еще несколько, как я уже сказал. И тут можно лишь аккуратно заявить, что даже если кто-то пускал людей по доске, как в фильмах, это настолько нераспространенная практика, что можно даже не брать ее в расчет. Тупо исключение из правил. А в народ это, разумеется, запустили другие писатели, такие как Джеймс Мэтью Барри, который написал Питера Пэна, Роберт... Ну где-то что-то кто-то услышал, как обычно, кто-то где-то что-то подхватил. Вот это вот раскрутили, развертели, и писатели это все вывалили, его скинули с корабля. Нет, я видел доску. Зачем? Ну, он по ней полз, нет, бежал, нет, шел. А сзади ему пираты зубочистками тыкали. Сумасшедший, говорит. Неважно, говорит, нормально, люди схавают. Вот схавали. Льюис Стивенсон... И схавали так, что я по сей день думал, что это правда. В «Пиратах Карибского моря». Помнишь, когда они по этой... написал «Остров сокровищ». И художник Говард Пайл, который рисовал, кажется, вообще все мифы о пиратах. О нем еще не раз поговорим сегодня. В общем, историки и ученые пытаются всем сказать, что в 17 и начале 18 века не было ни одного упоминания такой практики от самих пиратов. Это, вероятно, просто романтизация. Мол, посмотрите, как это было красиво и волнующе. Иди давай! Нет! Зря. Тогда я первый! За мной, ребята! Ага. Губу закатайте. В реальности все было гораздо и гораздо хуже. Вообще, знаете, что творил пират? Черная борода. Закройте двери! О нем слагали легенды. Вот это вот сейчас интересно будет послушать. Был ли он вообще? Ну, готовьтесь. По всему новому свету ходили рассказы о его жестокости, пытках и убийствах. Однажды он пил со своим штурманом и ни с того ни с сего прострелил ему колено. Сказал, что так поддерживает дисциплину. Даже морда у него была страшная. Поговаривали, что в свою бороду он вплетал подожженные фитили, и даже после смерти они продолжали двигаться, как щупальца кракена. Зачем? Они же дети. Вау, ну прям супергерой. Весь в черном, с офигенной бородой. Его все боялись благодаря этим рассказам. Но нет ни одного документа или конкретного воспоминания, подтверждающих жестокость черной бороды. А скорее наоборот. Например, однажды знаменитый пират захватил корабль с важными чиновниками и потребовал за них выкуп. Не золото или драгоценности, а сундук с медикаментами для своей команды. Выкуп отправили, но лодка с медикаментами перевернулась, и ничего не произошло. Его пираты просто подождали, пока прибудет второй сундук, и отпустили пленников, несмотря на задержку. И тут можно сказать: да ладно, это же были какие-то высокопоставленные шишки, поэтому и отпустил. Хорошо. То есть ты представляешь, насколько вот это все сначала вроде бы выдумка, прошло 50 лет, все такие, ну, 50 на 50 выдумка или нет. Потом еще прошло время, и потом уже люди такие спустя 150-200 лет: слушайте, так он реально был. Черная борода. Фильм включили, да? То есть подхватили это кинофильмы в наше время. И про ПКМ, да, «Пираты Карибского моря». Там даже сняли целую серию, да, там целый фильм про черную, да, бороду.
Представляешь, насколько? Вот другой пример. В 1717 году, в начале своей пиратской карьеры, Черная Борода захватил корабль с Бермуд. Он забрал груз, но отпустил команду и корабль. Так же было и с другими торговыми кораблями. Захваченный экипаж команда Черной Бороды не трогала. Отпустил, говорит, за борт. А пират Франсуа Лане. Не зря его имя вызывало ужас даже у самых отважных мореплавателей. Этот дьявол в человеческом облике однажды схватил пленника. И что же он сделал? Вот так взял и прям вырвал сердце у пленного, чтобы потом его зажарить и съесть. Не может быть. Клянусь вам. Я это видел своими глазами, но это еще цветочки. По сравнению с тем, что случилось потом. Алане заставил одного бедолагу бегать вокруг дерева, к которому тот был привязан своими же кишками, подгоняя его горящим поленом. Зная о таких зверствах, никто не ждал пощады и бился до последнего. Ведь встреча с ним была хуже смерти. Чего ты тут напугаешь? Сейчас тут Звучит как жути прям нагонишь. лютый бред. Как бы то ни было, Франсуа Алане действительно войдет в историю как один из самых жестоких пиратов, как и капитан Генри Морган, который пытал заложников, отрезая конечности. Это правда? Отчасти. С одной стороны, это была четкая тактика самих пиратов. Ведь если распускать слухи о своей же жестокости, как Черная Борода, или пару раз публично при многочисленных свидетелях с кем-то жестоко расправиться, как Морган или Алане, то торговые корабли будут сдаваться без боя. В общем, было по-разному. Были и пираты-добряки, Ну, были и наверное, настоящие да. садисты. И даже, несмотря на то, что пропагандисты часто преувеличивали пиратские пытки, сохранились записи о том, что действительно могло происходить. Бросить на необитаемом острове без всего, чтобы ты медленно умирал? Заверните с собой. Это прям распространенная тема. Называется марунинг. Часто происходило. Не советую. Были... А как интересно переводится? Напишите в комментариях или в чате. Как этот? Я просто не англичанин. Марунинг. Марун, наверное, да? Какое-то слово есть. Какое-то разъяснение должно быть. упоминание о такой пытке, как келевание, когда человека привязывают веревкой, скидывают с судна и протаскивают под днищем, где он успешно Это собирает слышал. все острые ракушки. И не прям радостный возвращается с другой стороны. Судя по всему, умереть там тоже можно было, но, насколько я понимаю, это было наказанием по большей части и не должно было приводить к смерти. Офигеть! Так вот о чем поется в песне группы Алисторм. Но, опять же, упоминаний о таком виде пыток кот наплакал. Виселица или подвешивание на цепях. Довольно популярная история. Причем клетки, как в фильмах и играх, где типа скелеты лежат. Действительно были. И даже прописаны в законе об убийствах 1751 года. Так что далеко не только пираты это использовали. Один из самых известных каперов, капитан Уильям Кит, был повешен после суда, а потом его тело подвесили над рекой. Жаль, наверное, этого добряка. Кстати, прикольный прикол. В, наверное, всех фильмах о пиратах, которые я смотрел, показывают, как кого-то вешают в Британии, используя при этом 100%. петлю палача, разработанную в Штатах, и которая в Штатах использовалась. Британия использовала другие узлы с петелькой, но они, опять же, не так запоминающиеся выглядят. Вот я рассказал про этот факт вскользь, а вы, как всегда, наверное, только ему и удивитесь. Да? А ну нафиг. Да. Да сколько же ляпов. Классика. И если таких вещей, как келевание, марунинг и повешение еще могли избежать пираты, то порка была одним из самых распространенных наказаний, в том числе Ну, ради дисциплины. Ай. Так что пытки, разумеется, были. Окей, let's go. Жестокие. Какой чертов народ пошла именно та, у которой почти нет подтверждений, сказать сложно. Красиво. Наверное. Но не нужно забывать, что в первую очередь у пиратов целью была экономическая выгода, а не разделывание своих врагов. Поэтому выгоднее было бы не выбросить его или убить, а взять к себе на борт, а потом продать в рабство, например. Ну или просто все забирали, избивали и приводили корабль в негодность. Кстати, а что насчет их кораблей? Кстати, да. Вот это сейчас интересно будет. Вы, наверное, так себе и представляете пиратов. Огромный корабль типа черной жемчужины поднимает пиратский флаг и делает залп пушками.
Зачастую пираты Да. использовали так называемые шлюпы или схожего размера суда, чтобы быть более мобильными. Такие суда по большей части были с одной мачтой. Не такие дорогие, простые в обслуживании, при этом грузоподъемные и вмещали в себя 8-12 пушек. Самое то, чтобы преследовать или бежать от преследователей по мелководью, допустим. Но поп-культура диктует нам, что все пираты были на огромных судах и устраивали пушечные баталии из миллиона пушек на борту. Скорее всего, начало этому положили режиссеры первых фильмов о пиратах, где у них были галеоны, которые пираты на самом деле не использовали, чтобы не привлекать внимание. Ну и пошло-поехало. Историк Дэвид Кордингли приводит статистику, что как Прикинь. раз шлюпы использовались в 55% случаев нападения пиратов. Остальное это бригантины, шхуны и большие корабли, как у известных пиратов типа Черной Бороды или Уильяма Кида, которые, кстати, тоже когда-то использовали шлюпы. Так что говорить об исключительно больших пиратских кораблях все равно, что говорить, что пираты нападали исключительно на Балдеть. каноэ и стреляли из мушкетов. Такое тоже и правда было, но обобщение — это игрушка дьявола. Это был больше интересный факт. Не, ну логично. Типа маленькие кораблики, они и по мелководью уйдут, и догонят, и убегут. Я никогда об этом не задумывался. Почему у меня стереотип стоит, что всегда это вот эти огромные? Чем миф. Также, скорее всего, в вашем понимании нормально, что один человек крутит штурвал, и ему прям, отлично, это легко ему дается. Но 2 человека у штурвала — это скорее нормально, особенно в неспокойных водах. Ну и открытого огня, конечно, не могло быть. Думаю, не нужно объяснять, почему. Горящий голландец. Образ пирата из фильмов обычно говорит нам, что он, вонючий таракан, не признавал никаких законов. Ему лишь бы выжить и кого-то ограбить. Вообще не вижу смысла романтизировать преступников. Меня это всегда бесило. Человек может убить десятки людей, а его дети в тиктоках восхваляют и просят выпустить. Вы больные, что ли? Так же и тут. Это были жестокие люди в жестокое время. Они насиловали, грабили и убивали. Время, да, Но жесткое да, при этом у было. них могли быть какие-то принципы. Кто-то не трогал женщин, кто-то запрещал женщинам и детям находиться на судне, что было прописано во многих пиратских кодексах. Я кодекс знаю. Вот за кодекс очень интересно. Вот тут есть, были они все-таки или нет? Хоть какие-то, хоть как-то вообще. По перкоду. Что такое перкод? Это пиратский кодекс чести. Я думаю, что были. Да, он не был один общий, и тем более не был святыней по типу Библии, как ее показали в «Пиратах Карибского моря». Скорее, у каждой команды был свой. Это просто соглашение, которое пираты подписывали перед тем, как стать частью команды. На каких-то судах музыканты по субботам отдыхали. У каждого должно быть право голоса и выплаты за увечья. Часто поровну делили награбленное и запрещалось драться на судне, что наверняка странно слышать, когда речь о бомжах и отребье. Да и вообще не думайте, что только такие люди были пиратами. Это пиратка Жанна де Бельвиль. Да, пиратка — это не только паленый диск из Перехода. По словарю, это еще и женщина-пират. Так вот, она была дворянкой. Корсар Джордж Клиффорд — графом, а лидер французских пиратов Шарль Ментенон — маркизом, то есть дворянином. Пират Ну, Генри Мейнуэринг окончил Оксфорд, где получил диплом юриста. Эсташ Черный, пират, который славился своей жестокостью, когда-то был монахом. Да, даже крутые ребята занимались грабежами. А с последнего примера вообще не удивляйтесь. У нас есть редкие, но все же примеры, где служившие пиратам священники получали с барского плеча капитанов украденные вещи и даже рабов. Хотя это исключение из правил, но все равно как-то грешно. Да и в Ну, целом что-то пиратам была как-то важна да. вера. Тоже своего рода принцип. Перед рейдом они часто приносили клятву на Библии. Известно, что французский капитан Равино де Люссан перед грабежом и после него водил свою команду на молитву в собор. Да Ну а что вы хотели? В море Что? любой будет суеверным. Кто-то нанимал себе астрологов, предсказывающих, будет ли успех. Кто-то носил амулеты. Кто-то носил серьги и думал, что это убережет от чего-то. Погоди. У тебя нет сережек. Ты что, не пират? Да ну нет, ну... Да ну как? Как мы видим пиратов? Треуголки, серьги. Блин, я уже прям... Я начинаю жалеть, что я этот видос посмотрел. У меня сейчас перевернется все. Да ну нет. Как так-то? Банданы, бороды, в общем, вот это вот все. Но что было в реале? Исследователь Ангус Констам говорит о том, что не сохранилось ни одного изображения пиратов, сделанных очевидцами. Да и описание с первых рук можно пересчитать по пальцам одной руки, где половину пальцев отрубила пиратской саблей. Поэтому что есть,
То есть, взять, к примеру, изображение черной бороды, которая металась то туда, то сюда. В книге «Всеобщая история пиратства», которая для многих является шикарным источником, он изображается в меховой шапке с 6 пистолетами. В более поздних версиях этой же книги он уже в треуголке и с 6 пистолетами в другом месте. И что, спросите вы? Это одно и то же изображение, просто детали менялись в зависимости от времени и места, где книги продавались. Но это ж бред собачий. Кто вообще логически может объяснить, зачем ему 6 пистолетов? Хотя на самом деле очевидно, что это просто легенда для устрашения врагов, так же как и изображение, где у него борода дымится. Все эти иллюстрации делали люди, которые... Меня столько лет в кино обманывали. Я вообще в тильте просто. Пиратов-то не видели никогда. Что касается одежды, пока нет доказательств тому, что они были супер нарядными, как их изображали. Да, возможно, капитан хотел выглядеть чуть симпатичнее, чем его подчиненные, хотя бы на суше. Но это просто догадки. Одежда у обычных пиратов была не для проходки по подиуму, очевидно, а скорее для того, чтобы в лютую жару гребаный корабль драить и управлять им. Потому что сражения и походы в кабак — это вообще не то, чем они целыми днями занимались. Перед кем красоваться? А когда нужно красоваться, то почему не нацепить что-то нарядное из награбленного? И не коричневое с серым, а прям яркое. Почему нет? Какой смысл всегда ходить в одном и том же, чтобы соответствовать нашим представлениям о пиратах? Современные идеи пиратской одежды, включая головные платки, серьги-кольца и длинные свисающие пояса, это мифы, вдохновленные авторами и иллюстраторами, которым нужно было создать узнаваемый пиратский архетип, чтобы рассказать свои истории. Настоящими пиратами были моряки, объявленные вне закона, и просто нет никаких свидетельств того, что они когда-либо одевались как-то иначе, чем моряки. И давайте вместе поблагодарим художников по костюмам, которые подумали, что примерно так выглядели пираты. Тем самым закрепив в памяти этот образ. Но мы можем предположить, что это выглядело примерно так, а в большинстве случаев грязнее и проще. Но чтобы вы понимали весь абсурд ситуации, когда я пришел в киношную костюмерную, чтобы набрать образов для ролика, и показал им вот такие шапочки, там надо мной чутка посмеялись и сказали, что это что угодно, но не пираты. Да-да, на самом деле вот это что угодно, но не пираты. Американский иллюстратор Говард Пайл создал архетипичного пирата, которого мы все знаем сегодня. Пираты Пайла носят большие треуголки, платки, серьги, кольца и длинные развивающиеся пояса. Ничего из этого не упоминается в исторических записях ни о моряках, ни о пиратах Золотого века. Да, те же треуголки были распространены на суше, среди высоких классов и военных. Но среди пиратов в море могло ли это быть удобным головным убором? Короче, это тоже скорее додумки о том, что их пиратские капитаны на постоянке носили на суше. Обычно это кепки, шляпы маленькие, которые можно отогнуть и все такое. Таким образом, Пайл и другие укоренил миф о том, что люди с удовольствием подхватили и начали везде изображать пиратов именно так. Эффект пиратской бабочки, получается. Также образ пирата с бородой начал форситься как раз в 19 веке, но более ранние свидетельства говорят о том, что они были или побриты, или разве что с усами. В конце концов, получил бы черная борода свою славу, если бы у всех была черная борода. Подумайте об этом. Когда пират получает свою первую серьгу, это очень важный момент. Пиратские серьги не будем совсем списывать со счетов. Да, их по большей части распространил Говард Пайл, но почему именно серьги? Дело в том, что их действительно носили щеголи, то есть люди, которые любят шикарно одеваться, и голландские моряки. Возможно, объединение этих факторов показалось людям хорошей идеей, и после первых... Я крайний раз, когда видел, на щеголя он не был похож. И корабля рядом тоже не было. Наталкивает на размышления. Иллюстраций пират тесно начал ассоциироваться с серьгами, хотя пиратских упоминаний историки вроде как не нашли. Опирайся на костыль, хромай на левую ногу. Повязка на глаз имеет настолько тесную ассоциацию с пиратами, что в медицинских текстах ее иногда так и описывали. Пиратская повязка. Истина же заключается в том, что повязки были. Их носили и богатые люди, и бедные моряки на суше, если глаз был поврежден. Чтобы скрыть шрам, ведь зачем людей пугать? Также применяли и пластыри, которые уже существовали, а иногда вообще не прикрывали. Но нет ни одного свидетельства того, что их носили пираты на судне. Кроме одного арабского пирата, который пиратствовал только в начале 19 века. Уже после так называемого золотого века пиратства, которое мы и видим в фильмах. Да, разумеется, ранения могли происходить. Очевидно, что нужно их чем-то прикрыть, чтобы не занести инфекцию, но какого черта это стало чертой пиратов, когда нет никаких свидетельств? Ученый Чарльз Ширт в 1934 году предположил, что они, возможно, их носили, хоть и маловероятно, для того, чтобы один глаз всегда был в темноте.
Это означает, что если вы заходите в темный трюм, вашим глазам не нужно время на адаптацию. Ты просто снимаешь повязку и лучше видишь. Ха, реально. Чего? Это может сработать? Так работает? Помните программу разрушителей мифов? Они это проверили и... Да. Пришли к выводу, что это может сработать. Хотя они не ученые, а просто развлекательная программа, все равно это пошло в народ. И люди на форумах начали доказывать, что так все и было. Но это никак не доказывает, что они их носили, это просто теория. А если носили, видимо, никто значения этому не придавал. Ведь записей нет, что, как по мне, странно. В красках Оповещение описывать, сколько денег обо всех новых видеороликах и стримах вот здесь. и рабов дадут за потерянный глаз в бою, но ни слова не написать о повязке. По фильмам и книгам создается впечатление, что у пирата, особенно у капитана, должен быть один из атрибутов. Деревянный протез или крюк на руке. Ярррр. Насколько это не херня, как думаете? А может, вы ошибаетесь? Начнем с того, почему вообще нужно кому-то отрезать ноги. Огнестрельное оружие, пушки и гранаты. Как только это начали массово использовать в Европе, хирурги просто вешались. Потому что ранение от такого оружия — это тебе не порез от холодного. А какие увечья наносил выстрел из пушки? Добавьте сюда гранаты того времени. Такие сосуды, начиненные порохом, которые при взрыве метали во все стороны куски железа и свинца. Из-за всего этого смертность увеличилась в разы. Теперь понятно, почему это назвали дьявольским изобретением. Другими словами, после огнестрельного ранения пират с большой вероятностью умирал на судне, если не успевали вовремя помочь. Про санитарию там, наверное, не нужно особо говорить. Ну, конечно. Борьба говна с мочой в прямом смысле. Даже если хирург пытался как-то почистить инструменты, очень навряд ли это прям идеальная чистота была. Тяжелое бактериальное заражение лечили раскаленным железом и кипящим маслом. Все это заливали прямо в рану, так как было предположение, что ранит не сама пуля, а отравление порохом или свинцом, из которого сделана пуля. Вы вообще в общем, себе представляете, ампутации нет, были. что это такое? А протезы были? Разумеется. Историки изучали множество протезов, которые пришли к нам, допустим, из средневековья. Были и железные, и дорогущие, с механизмами. Знаменитый рыцарь Берлихинген носил протез под названием «железная рука», и это было настоящее чудо инженерной мысли, ведь протез был с подвижными частями. Как вы понимаете, стоил он, мягко говоря, недешево. Но мог ли подобный протез позволить себе пират? Как бы он нашел такого мастера? Никак. Ребят, Поэтому ему доставался деревянный костыль, который всем так запомнился. Вот вам поздняя иллюстрация корсара Корнелиса Джола на костыле. Франсуа Леклерк, французский пират, получил прозвище «Деревянная нога» после того, как потерял нижнюю конечность в бою. И куча других изображений... Слушайте, ну да, там, представляете, сколько покалеченных было? Это 3-4 рейда на корабль. Ну, конечно, будет куча людей, у которых кто-то пальцев лишится, кто-то ноги, кто-то руки, кто-то жизни. Моряков и военных с такой ногой. Из прямых подтверждений этому книга хирурга Ричарда Вайзмана, написанная в 1672 году, где говорится, как именно отрезать ногу и при каких ранениях. Он писал: «Это лучше, чем деревянная нога». Кстати, даже в 19 веке хирургов обвиняли в излишних ампутациях, типа отрезали слишком много, да и слишком часто, когда конечность можно было бы спасти. Мистер доктор, у меня заноза. Ну давай, ложись. Спасибо, доктор. А с занозой что? Ладно. Сам достану. Получается, не миф? Получается, не миф. А как всегда, обобщение. Так как, во-первых, деревянные протезы не дошли до нашего времени, во-вторых, все иллюстрации протезов были на суше, то есть уже после службы. А были ли вообще люди с деревянными ногами на судне? Капитаны писали, что люди отказывались воевать, так как иногда не была предусмотрена выплата за увечья. А такая травма означает, что человек просто не сможет работать и умрет в нищете. Поэтому многие пираты обговаривали выплату за потерю глаза, руки, ноги и так далее. В целом такая выплата может помочь уйти на пенсию, где можно и с деревянной ногой почилить на суше. Деревянная нога — это люто, неудобно и очень небезопасно, поэтому слабо представляется, что такой человек будет воевать или типа того. С другой стороны, есть мнение, что человек, потерявший ногу и который оставался на судне, становился поваром, так как просто нормально не мог помочь в обычных пиратских делах. Поэтому деревянные ноги, разумеется, были, но чтобы это было частым делом, а уж тем более у активно воюющих пиратов, слабо верится. С руками проще, особенно капитанскими. Английский капер Кристофер Ньюпорт потерял руку во время боя с испанцами, что не помешало ему работать еще на протяжении
протяжении 20 лет. К сожалению, чаще всего Ньюпорта изображают до потери конечности. В целом у него мог быть и крюк, так как крюк — это дешево и сердито. Колонизатор того времени и гроза индейцев на службе французского короля Анри де Тонти уже изображается с таким. Ну и опять же, известных людей с крюками почти не было, а изображения, как всегда, показывают бедняков на суше. В общем, пару примеров одноруких капитанов так укоренились... Но опять же, бедняки — это те, кто уже, так скажем, вышли на берег. Да, то есть уже все. Поп-культуре, что для нас это стало само собой разумеющимся. По факту-то пират без руки или ноги — это бремя для команды, поэтому этот бедолага после огнестрельного ранения уже не пират. Да какой огнестрел! Помереть можно от всего чего угодно. Пошли, значит, как-то за провизией на сушу рядом с Сан-Доминго, ну что на Гаити. А там москитов, которые жалят через платье тучи! Пришлось намазываться специальным жиром. А на отдыхе сжечь табак и пахучие травы, ну чтоб хоть как-то их отогнать. Бедного монаха, который был с нами и на котором была только одна ряса на голое тело, искусали так, что он весь распух и испытал нестерпимую боль. 2 недели он не вставал с постели. А пауки? Это отдельная история. Их тело размером с яйцо. Ноги не меньше, чем у небольших крабов, и волосатые. У них множество зубов черного цвета. Кусаются они чрезвычайно больно, но не ядовитые. Эти пауки селятся обычно на крышах домов. В зарослях камышей близ воды можно встретить тысяченожек. Мы их называем скалопендры. А если вас укусит скорпион, то вам уже ничего не поможет. А если же скалопендра, то место укуса распухнет, а потом опухоль пройдет сама собой. Что же за место-то такое, где каждая божья тварь пытается тебя убить? А в трюме что? Клопы, крысы и пропитывающее дерево вонища стояла такая, что я однажды в обморок упал. Потом сам вонял, как падаль еще дня 3. Воды питьевой не дали, а морская не помогает. Да-да, не помогает. А еще я упал с корабля. Ну, когда срал в дырку. Ну, во время шторма. У всех было. Благо, хоть в этот раз не надо было подтираться единственной тряпкой, которой все подтирались. Ну, да, сочувствую. По факту все те ужасы, что приписывают средневековью и их гигиене, можно отнести скорее к пиратским судам. Уберите детей от экранов. Сейчас будет цитата одного хирурга во время путешествия на корабле. У меня сгнили все десны, из которых шла черная и гнилостная кровь. Мои бедра и голени были черными и гангренозными. Я был вынужден каждый день разрезать плоть ножом, чтобы выпустить эту черную и зловонную кровь. Я также резал десна ножом, потому что они посинели и росли над зубами. Когда я срезал эту мертвую плоть, из-за чего потекло много черной крови, я прополоскал рот и зубы мочой, очень сильно растирая их. Многие из наших людей умирали от этого каждый день, и мы постоянно видели тела, выбрасываемые в море, по 3 или 4 за раз. Мы мужики, мы выдержим. Да! Где мой ром? Ром, я думаю, правда. Я думаю, правда. То, что бухали 100%. Во-первых, про ром, правда. Увидеть в кабаке пьющего ром пирата было вообще нормой, но с одним «но». Они должны были еще и курить неистово, так как это делали вообще все в то время в том месте. Но закрепился в памяти почему-то только ром. Заметьте, нигде, кто у нас курил, допустим, в «Пиратах Карибского моря», вот что прям активно вот. Ром форсился активно, да, когда там они на острове остались, но вот, что прям вот кто-то поливал вот так вот по дымком. Как жизнь, порядок, а твоя порядок, бывай. Во-вторых, этот акцент пиратский, кажется, популяризировал и закрепил в памяти актер Роберт Ньютон, который в середине 20 века сыграл пиратов в самых нашумевших пиратских фильмах, говоря вот с таким свойственным ему акцентом. Fetch the water bucket. Lay, blow me down for an old sea car. From John Silver reporting as ordered. March now, you little spritzel. Хорошо, говорю нормально. Где мой табак, мой ром и моя баба?
Люблю ромовую бабу. Я думаю, что да, тоже. Еще раз ты позволишь себе говорить о женщинах неуважительно, я отрежу тебе твое единственное достоинство. Понял. Помните, я говорил о пиратке? Я не оговорился и не ошибся. В истории есть случаи, когда женщины оказывались в роли пиратов, несмотря на все стереотипы. Не место женщинам на корабле. Да, к беде это. И женщин на корабле не к добру. Нет, известно, баба на корабле от большой Питеса. И они правда так считали, что было... А вот канал на Ютубе можно тоже назвать большим кораблем? Так, тихо. Это все шутка. У нас нормально все с членами нашей команды. Не надо тут. У нас... мы что, пираты, что ли? Было даже в некоторых кодексах закреплено, что, собственно, не мешает найти женщин, которые все же были на корабле вместе с пиратами. Например, когда капитан брал их на борт в виде любовниц и уборщиц. Вы не понимаете, это другое. Были и серьезные примеры. Госпожа Джен из Китая. После смерти своего мужа-пирата взяла все под свой контроль и имела на службе от 40 тысяч пиратов. Дворянка Жанна де Бельвиль, о которой я уже говорил. Там и с мотивацией более понятно. В 1343 году ее мужа казнил король Франции Филипп VI, якобы за измены. В ответ она объявила ему войну, снарядив на свои деньги судно и начала грабить французские корабли. Мэри Вулверс... Сколько тысяч пиратов? В паре с мужем нападали на корабли. Кристина Анна Шутте, баронесса и пират. Ингела Геттенхельм, капер. Мэри Кричет, английская пиратка. Ну и так далее. Примеров много, но нужно понимать, что не все из тех историй, которые вы можете найти в интернете, правдивы. Смотрите. Ноябрь 1720 года. Англичане захватили пиратский шлюп капитана Джека Рэкхэма. И что они там обнаружили? Мужчин и 2 женщин. Казалось бы, всего-то 2 пленницы. Но на прошедшем суде на Ямайке оказалось, что они не были пленницами. Об этом говорили выжившие свидетели. Все должны были быть приговорены к высшей мере наказания, к повешению. Но Энн Бонни и Мэри Рид, так звали этих 2 женщин, заявили: мы беременны. Это была такая дыра в законодательстве, и это их спасло. Поэтому на следующий день повесили мужчин, а казнь женщин отложили до рождения детей. Что было дальше, мало кто может с точностью сказать. Но что подтолкнуло женщин к жизни такой? Энн была внебрачной дочерью успешного адвоката, жила в достатке. При этом с самого детства она проявляла, мягко говоря, буйный нрав. Зарезала служанку, например. Далее, вопреки воле отца, Энн вышла замуж за бедного матроса Джеймса Бонни, за что ее лишили наследства и выгнали из дома. Молодожены переехали на Карибы. Расстались. Уже там Энн сменила множество любовников, пока не встретила пирата Рэкхэма, который взял ее с собой в плавание, переодев в мужской костюм, чтобы никто из его команды не знал, что она женщина. Во время одного из рейдов пираты Рэкхэма столкнулись с яростным сопротивлением какого-то молодого человека. Уважая его храбрость, они предложили ему присоединиться к ним, и он согласился. Позже оказалось, что этот молодой человек тоже был женщиной. Мэри Рид, скрывающаяся под мужским именем. Впитывайте информацию. Дальше круче. История Рид еще более невероятна. Мать ее выдавала за мальчика, чтобы якобы получить помощь от родственников покойного мужа. Ну, наследник все-таки. Дочь можно замуж выдать, а наследник должен быть с приданным. В 15 лет Мэри под видом мальчика пошла в солдаты, проявляя большое мужество и совершая подвиги, где влюбилась в сержанта. Открылась ему, и они поженились. Зафиксировали. Молодожены купили таверну, но после смерти мужа дела пошли плохо. Мэри снова оделась как мужчина и нанялась матросом на голландский корабль, который и захватили английские пираты. Потом вообще какой-то начался. Она женщина, но никто этого почему-то не замечает. Она знакомится с Энн Бонни. Энн тоже женщина и думает, что Мэри мужчина. И говорит: «Да я люблю тебя!» А та в ответ: «Да я женщина!» И Энн такая: «Господи, помоги, да я тоже женщина!» И капитан такой: «Я ревную жестко к этому мужику». А Энн такая: «Да это женщина тоже!» Чё? Что? История любви. Ты в слове «бред» сделал 5 ошибок. Проблема в том, что почти единственным источником биографии что Мэри, что Энн, все та же всеобщая история пиратства, которую приписывают писателю Дефо. Это такой себе источник знаний. Скорее, закрепление баек, которые ходили вокруг. Поэтому там мифы переплетаются с реальностью. Все, что вы можете вычитать в интернете о них, это выдуманные или преувеличенные факты. Их мужья, даты и все такое. Та же история Мэри Рид может быть списана с историей Кристиан Дэвис, которая управляла таверной, потом муж пропал,
а она под видом мужчины вступила в армию. Кто, короче, сейчас что помнит? Никто нафиг, блин, ничего не помнит. Кто там, что там, где там. Ну как ты вспомнишь? Какой-то там хрен там написал, и то непонятно вообще, он это написал или нет, он придумал или нет. Просто вообще трэш какой-то творится. Кого? Неловкое совпадение, что эту историю она рассказала Даниэлю Дефо. По факту, единственное, что у нас есть, это их имена на суде 1720 года и записи о смерти. Все остальное просто домыслы. И опять же, в первом издании пиратки изображены в мужской одежде, а в других уже видна грудь и все более женственно, что культивировалось еще больше в поздних изданиях. Видимо, для того, чтобы привлечь внимание и заработать побольше, ведь еще один сюрприз. Именно в это время были популярны романы с женщинами-пиратами в главной роли. Упс. А переодевались пиратки в мужчин или нет, сказать сложно. Лично мне слабо верится, что в той антисанитарии можно скрывать что-то. Да и историки не уверены. Ну, может, и был, кто знает. Меня больше удивляют блогеры, которые преподносят это как факт. В общем, эти две женщины в итоге стали прообразами... Ох уж эти блогеры, а. Мы только Утопию шоу смотрим и все. И Димку Масленникову. Ну, еще там топлес, там разных. Всех женщин-пиратов в кино, рассказах и играх. Ну и вряд ли они выглядели вот так. Слушайте, ну да, я представляю, какая антисанитария была, какой вообще жесть творилась, представляешь? Зато развеян миф, что пиратство было чисто мужским занятием. Испанцев на бордах взяли! Пару сундуков серебра! Всем выпивки! За мой счет! Туда их! Испанцы! О! Во! И там было золото. Много золота. Несметные сокровища Крюка. Остров сокровищ. И мы начали их грабить. Еще одним распространенным клише о пиратах является невероятные богатства. Таких масштабов, что золото у них сыпалось из всех щелей, поэтому приходилось закапывать. А чтобы не забыть, где закопали, рисовать карты. Насчет богатств все очень грустно. Фантастического состояния сколотить не удавалось. В лучшем случае могли накопить на скромную табачную плантацию, да и то, если вы были капитаном пиратского судна. Рядовые же члены экипажа прозябали в нищете, ведь чаще всего уловом были корабли с провизией или товарами, которые нужно было еще сбыть. Ну и рабы еще в лице захваченного экипажа. Да и если завтра может ждать виселица, какой смысл хранить на будущее? Выход один — тратить все здесь и сейчас. Наверное, самым редким способом неожиданно разбогатеть было поднять со дна корабли. Но должно было сильно повезти. Шаг первый. Желательно, чтобы корабль с богатой добычей затонул на рифах. Шаг второй. Делать это надо было быстро, пока корабль не оброс кораллами, а искать клад по прошествии многих лет было бы уже хлопотно и трудно. Вариантов, Шаг третий. Всего-то разузнать место потопления, нанять индейца-ныряльщика, да и потратить огромное количество времени на то, чтобы достать со дна драгоценности. Поздравляю, вы потрясающие. Но если без иронии, то в истории сохранилось имя Уильяма Фипса, корабельного плотника из Бостона. Он был скорее контрабандистом, чем пиратом, но тем не менее ему удалось сорвать настоящий пиратский куш с затонувшего корабля, на котором хранилось много тонн серебряных слитков. Слитки серебра, а золота на нем было столько, что он чуть не пошел ко дну. На деле таких историй было очень мало. Да и не факт, что судно, на которое вы нападете... Это как, сколько, года 2, наверное, 3 назад дайвер это. Блин, где же он? Какой-то дайвер, он всю жизнь... Короче, типа клад искал, что-то там он, ну, всю жизнь, ему там лет какое-то вообще уже несметное количество. И он, представляешь, короче, он говорит, мне сон приснился. И, короче, он что-то где-то, он прям недалеко от берега, куда-то он приплыл, что-то он начал нырять. И, короче, нашел какую-то саблю, там что-то ее датировали каким-то веком, там, черти пойми чем, Жак-Ив Кусто. Ты и только ты видел, как срут киты. Осуждаю тебя. Прекрати. Нет, не он. Короче, нашел еще сундук. Сундук копали, откопали. Там какие-то дублоны, не дублоны. Короче, там золото немерено. Но у него государство 70%, по-моему, забрало. Да, молодцы. Вот такая вот тема. Очень или которая затонула, перевозила что-то очень ценное. Один корабль, который затонул, перевозил посуду и чай. Да, сейчас такая находка будет дороже золота, но посуда и чай. Вряд ли тогда. Что касается закапывания сокровищ, да, такое было. Пираты закапывали их в песке, чтобы никто не увидел. Такое сделал капер Фрэнсис Дрейк, которого вы могли знать по серии игр Uncharted. Он сделал это один раз. Из безопасности.
А когда понял, что ничего не угрожает, выкопал сразу. Звучит вообще не так, как в фильмах или играх. Там сундуки с золотом, карты, приключения. Ну, да. Нет, этого не было. Основной добычей были ткани, провизия и рабы. И то их надо быстрее продать, чтобы на что-то жить. А закопать рабов звучит вообще тупо. Это кто? Это на черный день. Весь пиар зарытых сокровищ и карт к нам идет из романа «Остров сокровищ», а кто-то удивлен, который основан на старых баснях о фантомных сокровищах и сундуках, которые закопал капер-пират Уильям Кит. Только мы не знаем, закопал ли. Может, просто попросил Джона Гарднера, владельца острова Гарднерс, спрятать часть, пока он не вернется. И он не вернулся, так как его посадили и казнили. И все такие: нам нужно найти то, что он не забрал. Суть в том, что их забрало правительство. Да и уже тогда высмеялся поиск легких денег. А спустя столетия никто не нашел нашумевших пиратских сокровищ. Ни разу. Попугаи, я думаю, были. Ну какой-нибудь один, там, два. Вражий сын-голландец сидел под моей крышей. Но это не единственное разочарование, которое вас ждет. Держитесь крепче. Попугая на плече капитана тоже не было. Я выдержал серьгу. Я выдержал все остальное. Но попугая мог бы и оставить, чтобы совсем уже не ломать все эти стереотипы. Ладно. Не слишком пугайтесь. Может и был, но суть тут вообще другая. Дело в том, что золотой век пиратства совпал с модой на экзотических животных и птиц у богачей в Европе. Тихо. Европейцы, особенно в Лондоне, охотно покупали попугаев из-за яркого оперения и легкости в уходе за этими животными. Да и перевозить их было несложно, так как они ели мало. Поэтому для пиратов попугаи были скорее выгодным товаром, чем друзьями. Ну и подружиться было... Это сколько они живут, да, вот эти вот сколько вот эти друзья живут? Как он, Ара, да? По-моему, называется. Сколько-то я читал, я чуть с ума не сошел. Обычно, ну, небольшие зверушки или еще что-нибудь живут не так долго. 5 там, да, у меня вот хорек был, сколько он там, 8 лет, 10 лет. Попугай-то видел поскольку? Да, ага, 30 лет они живут там. Я посмотрел, это вообще атас. Посмотрите в интернетах. Там есть вообще долгожители. Под 30-ку они, да. Представляешь, 40 лет. Легко. Во-первых, а что еще делать? Во-вторых, очень хочется быть похожими на богатых людей. Но опять же, это просто мода, а не какой-то пиратский прикол или стиль. Представляешь? Да не-не-не, он живет, это все нет. В Раки-Каки какие 30 лет? 80. Я смотрел, они живут как люди. Еще дольше людей живут. В среднем до 60 лет пишут. Есть официальный какой-то зарегистрированный рекорд свыше 100 лет. То, что попугай жил, это 100%. Это прям где-то, ну, есть записанная тема. Есть эта тема. Именно вот эти вот. Как они так живут? Также перевозили других птиц и обезьян. Скажи, я тоже в шоке. А еще на кораблях часто держали кошек, которые уничтожали грызунов. Ты знал об этом? Логично. Я тоже думаю. Флаг, скорее всего... блин, но может быть и мифом. Типа, чтоб не спалиться раньше времени. Давай поставлю на то, что... Не знаю. Не знаю. Я уже хрен его знаю. Нет, тот флаг, что вы знаете, Веселый Роджер, не был единым для пиратов. Это опять смесь из полуправды и какашек. Да, скелет или череп был символом смерти уже очень давно и рисовался на надгробиях. Они действительно шли бок о бок с пиратами, но не обязательно флаг должен быть черным. Часто он был красным, мог быть зеленым, синим, белым даже, хотя казалось бы. Но да, чаще всего черное. Часто на флагах изображались песочные часы, кто-то сердце рисовал. Были и вообще странные, например, эти. Но я согласен, что черный флаг с простым изображением черепа и костей выглядит более запоминающийся. И вообще-то пираты могли ходить под фейковыми флагами, чтобы никого не спугнуть. Но приближаясь, они, вероятно, поднимали свой собственный. Фу. Не очень. Это вообще как у всех. Это что такое? Да, кстати, хотите увидеть пирата? Смотрите сюда.
Да. Вы самые. Что ни на есть. И если Может вы быть, думали, ты? что пиратством сейчас называют воровство контента просто потому, что пираты тоже воровали и у этого схожий вайб, вы не правы. Пиратством... Подождите одну секундочку. То есть это если я, как бы... Подождите. То есть если я смотрю чужой контент, то я как бы... Пират? Получается так. Так, одну секундочку. То есть, а мы как бы все, а вы смотрите уже ворованное. Но подождите! Утопия, родной наш, он использовал тоже контент из фильмов. То есть, он как бы тоже пират. Мать моя женщина. Поднять флаг! Дайте мне повязку. И шляпу. Другой нет. Там называли воровство контента с самого начала. Еще в то время, когда Не существовали настоящие пираты. Я сам... Капитан Хардплей, мой друг. Охренел. Пишут, что термин «сухопутное пиратство» использовали в конце 17 века, чтобы описать людей, которые крадут и продают книги. В словаре 1736 года пиратство — это плагиат в том числе. Но изначально это касалось только книг, потому что, а что еще копировать в то время в целом? Но позже уже любой плагиат или воровство контента называлось пиратством. Такой вот интересный факт. А мы возвращаемся к пиратскому флагу. Пиратский флаг стал символом разбоя и грабежа, и все эти флаги называли Jolly Roger, что в переводе с английского «веселый Роджер». Впервые название появилось, угадайте где? Все в той же всеобщей истории пиратов. Есть мнение, что это просто неправильный перевод. И оригинальное название идет от французского «Joli Rouge», что переводится как «довольно красный». Подтверждений этому нет. Кроме того, что пираты могли поднимать просто красный флаг без рисунков, и он был намного страшнее черного, ведь означал никакой пощады. В целом, большая часть флагов пиратов, которые мы знаем, появились спустя 200 лет после Золотого века пиратства. И их связь с настоящими пиратами очень спорная. Да и в целом, все, что я тут узнал, спорно, так как все историки, которых я читал, расходятся в каких-то вещах. Вот вы прикиньте, вот ну как, господи, вот я сижу, молчу специально, ну как верить вообще хоть в какую-то историю? Как зародились вообще, вот, как все появилось, как все началось? Вот вы меня спрашиваете, Лех, ты веришь в историю? Какую историю можно верить, если люди, ничего никто не знает? С 1000 там какого-нибудь 600-го, 700-го года вообще никто ничего не знает. А я сижу в школе учу, где там кто какой нашествие кого-то, пришествие кого-то. Этот 8-й, 9-й, 10-й, там 11 век. Чего? Какое там нашествие? Кто победил? Кого там как звали? Откуда вообще эта информация? Кто вообще знает, что было, если мы не знаем вот элементарных вещей с там 17-18 века? Чего? Понятно одно. Если вы в то время видели навязчивый... Очень интересно. Напишите в комментах. Вот я знаю, что очень много взрослых людей. Не поленитесь, черканите. Вот вы верите в историю? Давайте так. Нет, вообще не верю, все шляпа. 50 на 50. То есть напишите то, что частично верю. Вот 2 слова. Или да, верю, считаю, что ну все, ну плюс-минус все вот как бы вот правда. Приближающееся судно, где висит даже белый флаг, а на палубе стоит 40 человек и кричат, что они вас зарежут, лучше бежать на сушу. Так ведь? Нет? Они пойдут за вами и на суше, потому что для пиратов совершать набеги и взятие целых городов тоже свойственно. Капер Уильям Паркер захватил порт Порто-Белло. Потом это же сделал капер Генри Морган. Проходной двор прям. В 1697 году корсары помогали захватывать Картахену. В очередной раз государство использовало морских разбойников в своих целях. В общем, спастись от них не могли ни на море, ни на суше. Да, наверняка. Но в каждой ложке меда есть бочка дегтя. Или как там? Из всего того, что я вам тут рассказал, складывается ощущение, что пиратство — это страшное бедствие для мира той эпохи. Но обратной стороной пиратской монеты было то, что с именем пиратов были связаны многие из географических открытий. Фрэнсис Дрейк не только известный капер, но и второй после Магеллана, совершивший кругосветку.
Уильям Дампер внес важный вклад в навигацию, изучение ветров и течений, а также составил несколько точнейших карт. Пираты — это не что иное, как естественная часть процесса великих географических открытий. И этот процесс изменил всю мировую экономику. Задумайтесь вот еще над чем. Большинство людей, которые подавались в пираты, шли туда не из-за поиска славы или амбиций. Кто-то бежал на край света, чтобы избежать религиозных преследований, и уже там, оказавшись без гроша, вступал в пираты. Кто-то, как солдаты и профессиональные моряки, просто были обмануты. Были истории, когда в прибрежном портовом кабаке солдата специально спаивали, чтобы он опоздал на отплытие своего корабля и считался дезертиром. В таком случае невольному дезертиру не оставалось ничего другого, как уйти в море с теми, кто его угощал. Другие, в буквальном смысле слова, продавали себя на 3 года колонисту или пиратам. Ну и все эти люди рисковали оказаться на виселице. Это можно романтизировать, конечно, но надо ли? Ведь все, что там было хорошего, это скорее исключение из правил. Английский историк Дэвид Кордингли завершает одну из своих книг вот таким абзацем. Дело в том, что мы хотим верить в мир пиратов таким, каким он был изображен в приключенческих историях, пьесах и фильмах на протяжении многих лет. Нам нужны мифы, карты зарытых сокровищ, хождение по доске, решительные пиратские капитаны с саблями и серьгами в ушах, моряки с деревянными ногами и попугаями. Мы предпочитаем забыть о варварских пытках и повешениях, а также об отчаянном положении людей, потерпевших кораблекрушение у враждебных берегов. Для большинства из нас пираты всегда будут романтичными разбойниками, живущими вдали от цивилизации на каком-нибудь далеком солнечном берегу. Да, я вижу в этом некую проблему. Я, знаете ли, не люблю, когда романтизируют жестокость. Почему пираты Золотого века — это прекрасно, а сомалийские пираты — это ужасно? Попробуй это романтизировать. Не получается? А вот как по мне, было бы правильнее показывать всех пиратов жестокими ублюдками. Да, фильмы про них перестали бы быть комедийными, и их не снимал Дисней. Хотя, может и к лучшему. Был бы фильм ужасов. Хотя забейте, мы популярную культуру не победим, и разглагольствовать я не хочу. Главное, вообще, что мы попытались узнать что-то новое. И надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайк и подписывайтесь на оба наших канала. То, что мы узнали что-то новое, это 100%. Это 200%. И огромный респект Утопии и всей команде за очередной годный ролик. Мне надо читать больше книг, я буду больше знать, я ничего не знаю. Это ужасно, это просто... Я в тильте вообще, надо прям задуматься. Лайк с меня, подписка, ну и как всегда будем следить дальше за новостями. Ребят, удачи вам и развивайтесь дальше. Ждем новых роликов.